Ну так вот, если проанализировать да, до, этого, до этой игры э, наших набираний очков в турнире таблицы, то мы получается как выездная команда. Мы на выезде набираем больше очков, чем дома. А вот. Хотя, положа руку на сердце, я думаю, что сегодня по игре результат ну, должен быть ничейный. Потому что если брать первый тайм, в первом тайме у нас было преимущество, э, скажем так, были ролевые моменты. Во втором тайме инициатива перешла уже к Ниве, вот, и они нас простили в некоторых моментах, не забили мяч. Вот, но то, что мы в конце забили гол, это, скажем так, где-то вознаграждение да, футбольных... Но то это есть его юристов футбол, что футбол не предсказуем. Вот, мы довольны этими тремя очками, вот, учитывая то, что серия поражений у нас была, и тем более в домашних играх. Вот, еще раз повторюсь, получается, мы были команда. команду. Поэтому благодарны ребятам за игру, не сложили, скажем так, руки и играли уже до конца. И уже дополнительное время были контратаки как с нашей стороны, так и со стороны соперника. Мы вас вообще мы сдевывали сегодня команда своего действиями. В принципе, мы готовы были к действиям Нивы. А вот, я думаю, так же, как и они нас, так и мы их анализируем. Вот, но то, что во втором тайме мы отдали инициативу, да, проиграли центр поля, вот, это было очевидно. В принципе, ничего скажем, ничем не удивило. Я думаю, так же, как и мы, здесь уже есть да, там, индивидуальное мастерство футболистов да, там, и, и так далее.